Сегодня у нас автомобиль у вас. ну покажу как снять поддон. На да, ну вот я разобрал да. ветер, Ну и буду вытаскивать поршня. Ну покажу как как снять поддон. Так, берем ключик, ну желательно вот такой вот. Ну, если нету, можно э, обычный торт И вот здесь э, по кругу... Вот так вот. Ну, по, э, по кругу э, отпускаем горьки, так. так, Потом берем э, торсовый ключ на 17. Кстати, э, и отпускаем э, под ушки, э, ну гайки, но не до конца, чтобы гайка была э, ну, заподлицо с болтом, вот здесь рукой пробуем. Э, и так само же э, вот здесь тоже, но ну, вот пускай. Так, э, ну, а вот здесь на подушках э, ну, гайки пол достим моем пол полностью ну с ну лайку ну и убираем и так само же с той стороны вот эти лайка так после этого Ставим под картер передач ну, дан Рад. вот так, ну, ээ твить ну на ту сторону ну вот та сторона по получается ну пяжей этой ну. по домой Короче, так как таким способом поднимаем дверь Под одной рукой неудобно. Видно, подушки вышли без зацепления. Ну, поднимаем до тех пор пока месть. Э, короче, ужух вот здесь. Ну, не упрется в днище. Ну короче, в нищие машины. Не упрется после этого после этого берем отверточку отверточку и и пытаемся оторвать поддон ну, ну, там с той стороны с той стороны вот так вот короче отрываем поддон так, после этого как ну, оторвали поддон ставим поршня ну чтобы были посреди ну, все, короче, в один уровень, чтобы стояли, чтобы можно было снять поддон. И вытаскиваем, вытаскиваем поддон. Вытащили и смотрим, что у нас тут есть так, кусочек успокоителя и вот какие-то железячки. А, Но ну, это из, из из башмака, из башмака и вот, и вот э, ну, какая выработка уже на на баш... Маки, ну уже видно до металла уже. Ну, вот такой вот вид имеет двигатель. Ну хозяин масло заливал ну хорошая Я идеальная каждые 10 тысяч менял так что двигатель у нас очень э, ну, чистый сведение так ну все на этом э, работа по снятию поддона закончена Всем удачного ремонта до новых видеороликов. Еще одно дополнение к видео. Ну, человек менял ну, через каждые 10 тысяч масла, но ну, заливал полосы. Пятику э, и мотор э, э, ну, после онта э, э, прошел э, у, э, уже полы миллиона э, ну, без, э, без капремонта э, ну у, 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 э, ну вот это будем э, э, в второй раз э, подкить, ну, подкидать кольца ну, еще здесь ну, выработка уже то есть пусто двоится конечно но ну, хозяин э, э, и, ну, и еще то есть э, ну, не хочет э, ну вот что значит э, менять ну уровня масла э, ну и, э, э, и не переживать э, ну, двигать этот вот башмак то что вот. вот вот он здесь аж ну уже начал вот, э, вылазить так, и вместо этого башмака э, буду ставить э, ну вот такой вот 6 ион башмак э, ну я делаю их с ну там ну взял элетеж э, э, на канале у Евгения Правникова. Сейчас буду э, устанавливать. Вот так вот он э, становится. Ходит. Э, ну, пока запчастей нету, завтра только будем ехать по запчасти. Так, ну, на этом все. До новых виде... <coughs> видеороликов.